Всем привет, Жанна и Лиза. Итак, давайте же я прочитаю пластинку. Зеленая, ой, какую пластинку? страшилку. зеленая пластинка. В одном городе жили мама и дочка Светлана. Однажды мама попросила дочку сходить в магазин за пластинками. И эта мама предупредила. Чтоб зеленые пластинки не брала. Э, зел... э, пришла девочка в магазин, а там все пластинки раскупили, остались только зеленые. Света не послушалась маму и купила зеленую пластинку, вернулась она домой и показала маме эту пластинку. Мама ругать ее не стала, но сказала, чтобы она не включала пластинку, когда будет дома одна. Утром мама ушла на работу, а девочку разбрала любопытство. Она не послушалась и включила зеленую пластинку. Сначала э, играла веселая музыка, потом заиграл похороненный марш. А затем девочка услышала голос: "Девочка, выключи пластинку, это а с мамой случится беда". Но девочка не послушалась и не выключила. Вечером мама пришла с работы без рук. Она предупредила, чтобы девочка больше не включала пластинку, но дочь не послушалась. И на следующий день снова включила зеленую пластинку. Вечером мама вернулась с работы без ног. На третий день прикатилась одна голова. А после, а после никого. Девочка ждала и ждала и легла спать. В двенадцать ночи света услышала звонки в дверь. Она встала и открыла квартиру квартиру въехал черный гроб с зеленой обидкой. В нем лежала мама девочки. Света испугалась и легла спать, но из пластинки вылезли зеленые руки с длинными ногтями и удушили девочку. Так, всем пока. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на наш канал. С вами была Маша и Лиза. Не желаю вам читать, желаю вам читать страшилки и смотреть страшилки. Всем пока.